Що так, як то давненько ми з вами по Росії не прогулювалися? Да? Це кожен вечір наші військові одне одному таке говорять. І типу, ну що, пішли, куди йдемо? Хоча, то нехай у російських тепер голова болить. Де ми зараз об'явимося і куди їм сейчас прилетить? І от подобні новості, ви замітили, вони вже стали як то дуже потихеньку пропадати із газетних передовиць. Бо для нас з вами це вже настільки все обично і привично, що іноді навіть аж бідно становиться за наших хлопців, які вже так смачно гуляють по російським тилам. Там вже практично кожну ніч фейерверки. Украина атаковала Ростовскую область. Сегодня ночью украинские беспилотники нанесли удар по российскому городу Азов. Об этом передает корреспондент политнавигатора, сообщил губернатор Ростовской области Василий Голубев. В Азове в результате атаки БПЛА загорелись резервуары с нефтепродуктами. По предварительным данным жертв нет. Подразделением МЧС организовано тушение открытого огня, написал глава региона в своем телеграм-канале. Откуда огонь? Вот там что, костри со скуки полили, или що? На нас же имейте в виду, як завжди, от этого все не вийде. Потому що ви ж там, як завжди, все подавили, позбивали. І по нефтебазам вашим крупним ми раніше так ніколи не работали. Бо ну ми ж знаємо, ви ж як завжди, якщо швидко там все потушите. До сих пор горит. Появились спутниковые снимки нефтебазы в Азове, атакованной дронами Украины. Подтверждено успешное поражение нефтебазы в российском городе Азов. С пожаром справиться не удалось до сих пор. Снимки сделаны в 14.30 по киевскому времени во вторник, 18 июня. Судя по ним, нефтебаза в Азове не потушена. Над двумя резервуарами видны клубы черного дыма. Предположительно, они полностью уничтожены. Однако масштабы поражения объекта оценить на сейчас сложно, в связи с сильным задымлением. Чтобы как-то слишком рано, режим до сих пор включен. Куди ви спішите? Подождіть, денек, другий, все догорить, тоді і потушите. А тим часом можете починати вже туди нову партію горючки завозити, ну так, щоб время не терять. Больше суток продлился пожар на российской нефтебазе после атаки беспилотника. Губернатор Голубев. Пожар на нефтебазе в Азове не удается потушить более суток. По его словам, в 16.40 по местному времени, совпадает с московским, произошла разгерметизация второго резервуара. На данный момент сотрудники МЧС продолжают тушить пожар, добавил Голубев. Та подожди твою новую бочку ту распечатывать. Мы еще на цей пожар не надавились. Нам с вами сейчас хоть разорвись. Мы не успеваем одной красотой налюбоваться, а вы там уже опять что-то до того -то себе подпалили. Сразу две нефтебазы атаковали сегодня ночью БПЛА в Азове Ростовской области. Астра выяснила, что в порту Азова беспилотники попали под нефтеналивным терминалом ЗАО Азов Продукт и ООО Дон Терминал. В первом дрон попал в резервуар с нефтепродуктами, произошла утечка и пожар. Во втором дрон попал в пустой резервуар. Он частично разрушен, пострадавших нет. Да, бачите, от насколько правильно было держать резервуары на нефтебазе пустыми. Никто и не пострадал. Ніхто і не в убивці, раз що ми це наш безпілотник, виходить, ну, тупо в холосту слітав, просто провірить, чи ви нас не обманюєте. І от тепер, після цього прильоту, ми абсолютно впевнені, що ну, все чесно, не обманули. Да? А щоб в ці дереві резервуари ще чогось туди не залили, ми і місце нефтепродуктів теж вирішили допоможе з вашого дозволення прощупати. Хоча зачем нам ваші дозволення? Дякую, ми дорогу і так знаємо. Нептуны атаковали нефтебазу в Краснодарском крае. Атакован терминал по перевалке наливных нефтепродуктов и химических грузов ООО, Юх, нефть, химтранзита в поселке Чушка. В результате атаки на месте возник пожар, повреждены трубопровод и техническое помещение. Предварительно атака была осуществлена с помощью украинских ракет Нептун. Это в Керченском проливе поселок такой, а это значит? Що наша ракета, яка по своїй природі протикорабельна, що вона заходила по морю дуже таким, знаєте, закавирістим маршрутом. А якщо вона заходила з суші, то це може означати, що у нас потихеньку починає з'являтися своя ефективна крилата ракета. Правда, це чи неправда? Я думаю, ми узнаємо самі в найближчі дні, коли наші Нептуни їм іще якусь горючку прощупають, то чим то прощупають. Бо у них что-то в последнее время в этой теме все палает и палает. В Воронежской области после атаки беспилотников были повреждены резервуары НПЗ. В Лискинском районе Воронежской области украинские беспилотные летательные аппараты БПЛА предприняли попытку со сверхмалой высоты атаковать нефтеперерабатывающий завод. Это вот буквально чуть раньше было. Это мы подобные сюжеты делаем, такие, знаете, слегка суммирующие по самым смачным прилетам, чтобы ничего не пропустить, и все равно пропускаем, как российское ПВО бо там уже настолько обширная география прилетов по нефтепереработке, что русские сами не успевают ее отслеживать, и к этому уже зачеты. Три украинских беспилотника попытались атаковать НПЗ в Ярославской области. Ранним утром в Ярославской области была предотвращена атака на нефтеперерабатывающий завод. Три украинских беспилотника попытались атаковать объект в период с 3 до 5 часов утра. Попытка атаки на важный объект инфраструктуры подчеркивает стремление Киева нанести России серьезный ущерб, особенно что касается объектов топливно-энергетического комплекса и нефтепереработки. Опа! Неужели вони починають про щось то догадуватися, коли така добра половина резервуарів на європейській частині вже оказалась продирявленою? Інтересно, про остальні наші цілі вони теж починають щось догадуватися? Да, бо по деяким цілям нам вже третій раз приходиться працювати, ну, щоб дошло, наконец -то. БПЛА атаковали тракторный завод и металлургический комбинат в российском Липецке соцсети. Власти Липецкой области РФ заявили об атаке беспилотников. В соцсетях сообщают о взрывах и дыме над тракторным заводом и металлургическим комбинатом в Липецке. Источник губернатор Липецкой области Игорь Артамонов, Астра. Он добавил, что на месте падения обломков работают сотрудники правоохранительных органов. Жертв нет. Телеграм-канал Астра отметил, что местные жители сообщают о взрывах и дыме над тракторным заводом, а также об атаке на Новолипецкий металлургический комбинат. А зачем вам я не пойму ті трактора, з с заправкою заправкой горючим, у вас сейчас точно почнуться проблемы, точно. Потому что цю от буквально цю, і ще минус 1 НПЗ, ще мінус одна нефтебаза, так що, ну така, нормально вже стала географія прильотів, така обширна, да і разнообразие цілей тоже откровенно радует. Ну и выбор средств достижения результата у нас же тоже постоянно растет. Sky News. Украинский военный самолет впервые поразил цель на территории России. Самолет ВСУ впервые нанес прямой удар по цели на территории России, сообщает британский телеканал Sky News со ссылкой на анонимный источник в армии Украины. В Белгородской области был поражен командный пункт. Пока не ясно, какой тип боеприпасов использовался при атаке, в том числе было ли это западное оружие. Хотя оценка ущерба все еще проводится, это подтверждено как прямое попадание. Это первый боеприпас ВСУ, доставленный с воздуха по цели на территории России, добавил источник. Ну, это все уже детали. Тут Найголовніше, що ми вже не одними тільки безпілотниками їх достаємо. І це наша та, так називаємо стара авіація. А коли у нас з'явиться нова, вона ж з'явиться, наконець, я у Байдена Саліваном спрашую, а то ми вже устали чекати, Так от тоді такі от новості подобні, підуть опять відрами, що на якомусь етапі теж стануть такими, ну, такими проходними. не сенсационными, но мы же с вами это как-то переживем, да. Русские, кстати, у одного, одного тоже этим интересуются. Военкор Александр Коц призвал россиян не ждать быстрого завершения СВО на Украине. К сожалению, не будет быстрого какого-то окончания СВО. Судя по последним заявлениям Владимира Путина, все-таки будет долгая битва на износ. Разные боевые действия идут. Противник при этом будет все больше и больше применять массированные налеты беспилотников на нашу территорию. Уже применяются и планирующие французские, и американские боеприпасы, и хаймерсы. Они, естественно, будут пытаться выбивать у нас пункты управления ПВО, и связь. Но мы все это уже проходили, поэтому у меня нет каких настроений. И в прошлом году, когда шел контрасту, они также били по нашим ближним и дальним тылам. Но на территории Херсонской, Запорожской областей в Крыму. А здесь, к сожалению, это будет Белгородчина и Курская область. От этого не уйти. Но это пока у тебя нет никаких панических настроений. Когда наши удары сместились с нашей территории на вашу территорию, а когда она дальше еще в глубь, то вот тогда можем еще раз на эту тему поговорить. Но сам факт того, что ты со своими читателями начал уже в таком тоне разговаривать, это уже хорошо. Нехай привыкают. Вам сидите и ссаться наших ударов дуже и дуже полезно. Хоть поймете наконец-то, что она такая та война. А пока, слушайте, да сходите уже потучить в эту нефтебазу в Азове, а? Бо вы будете смеяться, она до сих пор дымится. Или то ее, может, дымом с других нефтебаз уже так накрывает.